Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. в ефірі Антебе, програма Тема дня, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про нове протистояння у газовій сфері, що розгортається між Україною та Росією. А розібратися у цій темі нам допоможе президент Київського інституту енергетичних досліджень Олександр Нарбут. Добрий вечір. Дякую, що завітали. Тож, що лежить в основі нового скандалу між Газпромгазом? Я думаю, что отношения никуда не ушли, те сложные и запутанные, которые были приведены к определенной невыгодной для Украины схеме в 2009 году. Соответственно, действующий контракт и основа нынешних поставок природного газа Газпромом, нефтегазу, является именно действующий контракт. И его дополнение номер 33 имеет массу изъянов. В частности, если говорить о цене, то цена поставок в феврале по сумму контракту, даже с так называемой скидкой, а точнее, то есть с уменьшением на экспортную пошину по этому контракту на 50 долларов дороже, чем европейский газ, который мы покупаем по реверсу. Мартовские поставки немножко сузили эту разницу, но все равно, прямо скажем, нефтегазу выгоднее сегодня покупать газ на европейском рынке, чем пользоваться любезными услугами Газпрома. Кроме того, ряд провокационных действий, я так понимаю, на сегодняшний день уже... Э, скоординированных из единого центра привели к временной приостановке поставок газа на временно неконтролируемую украинскую территорию, в зону АТО. И э, этой ситуацией мгновенно воспользовался центр, да, Москва, и разыгранный спектакль, где премьер-министр Медведев дал оперативное поручение. И оно в тот же день, по сути дела, было выполнено. Это происходило 19 числа, как мы помним, 19 февраля. Привел к пониманию того, что разыгрывается так называемый Приднестровский сценарий. То есть в чем суть Приднестровского сценария? Скорее всего, индейственно разыгрывается. Это вообще ну, с моей точки зрения, это очевидно. Mm -hmm. да, Приднестровский сценарий заключается в том, что из более чем двух и 8 миллиардов кубических метров газа, поставляемых в Молдову через предприятие ⁇ Молдова ⁇ Газ ⁇ которое принадлежит в большей степени уже Газпрому. 1,8 миллиарда поставок идут в Приднестровье. И все эти поставки практически не оплачиваются. И на сегодняшний день этот долг сформирован уже в объеме на около 5 миллиардов долларов. И весь этот долг числится за Молдовой поэтому то есть газпром и кремлевское руководство президент российской федерации наверняка считали что украина то есть, ну, в том состоянии государственного управления которое мы имеем на сегодняшний день не отреагирует да, не отреагирует быстро на эту подготовленную на эту заготовку но реакция с моей точки зрения была адекватной то есть я не имею в виду вербальные Месседжи, да, которыми стороны обменивались 19 числа. Да, то есть слова здесь не столь важны, как действия. То есть тогда же 19 числа Нефтегаз э, увеличил суточную заявку до 114 миллионов кубических метров. Это максимум, который предусмотрен э, 33-м дополнительным соглашением к действующему контракту. И с моей точки э, зрения сделал, то есть такой опережающий ход. То есть, э, отлично понимая, что предоплаченный газ. До конца месяца лежит где-то в объемах на уровне 250, там, 4 или 7 кубических метров. Точную цифру «Нефтегаз» назвал, это важно было, публично назвал. При таком ускоренном режиме поставки можно было быстро привести расчеты к нулю. Да, то есть предоплаченный газ должен быть весь выбран. И соответственно Нафтогаз преследовал цель подвести черту, не включая в эти объемы тот газ, который, возможно, поставлялся по неконтролируемой Украиной входам Прохоровка и Платова. Еще до кроков на выпережение. Вот вы уже сказали, да. Нафтогаз вернулся в Еврокомиссию с информацией про порушение Газпрома в Это уже было следствие, да, да, да. да. То есть это уже да. было следствие того шага, который был сделан. То есть Газпром не смог увеличить объем и через двое суток, как это предусмотрено контрактов, поставить заявленные 114. Я думаю, что то есть, как бы в нефтегазе просчитывали этот шаг и предполагали, поскольку то есть, как бы Газпром поставлял до этого объема на уровне 30-35 миллионов кубических метров. И, ну, скажем так, в распоряжении самого Газпрома не так много сейчас газа, то есть как хотелось бы, и вот этот маневр не был сделан. Ну, а кроме того, я думаю, что в Москве не были объективно готовы к той столь быстрой реакции. А, а можно ожидать ответ Европы на эту серьезную с моей точки зрения, то есть каких-то резких действий со стороны Европы мы вряд ли дождемся. Ну, Во-первых, Европа не была бы Европой, если бы она начала предпринимать действия среднеамериканским, американским. Да, то есть тех резким и адекватным, которые, может быть, в этом случае были бы уместны. Процесс, ну, я бы сказал, выстраивания единой энергетической политики в Европе находится на ну, некотором начальном этапе. И одного голоса здесь нет. Хотя я слышал, что вице-президент Европейской комиссии господин Шевчевич уже высказался по этому поводу и предложил Газпрому вести отдельный учет поставок, то есть в зону неконтролируемой Украины и поставок по контракту таким образом косвенно подтверждая, что то есть, контракты, контрактные заявки э, на автогазы это одно, а самопроизвольные, не предусмотренные контрактом э, на свой страх и риск действия российского руководства это другое. С моей точки зрения, действие нафтогаза в определенной степени оправдано, еще и потому, что реально, конечно, финансовое положение нефтегаза весьма сложное. И я думаю, что находить деньги на оплату поставляемого газа с каждым днем без кредита МВФ все сложнее и сложнее. И поэтому у нафтогаза реальная дилемма: да? то есть за какой глаз платить в первую очередь знаете тут ще газпром заляку припиненням поставок газу чи можливо в принципе такой так подій? я думаю это совершенно ожидаемый шаг то есть который должен последовать после того как весь газ поставленный по предоплате будет весь объем газа будет поставлен Украине. А как будет в таком случае? Чи протримается Украина залишок купального сезону, чи вистачить нам газу? И Это будет? хороший вопрос, потому что то есть, позицию руководства НАК «Нафтогаза» я знаю, она оптимистическая, да, о том, что нам хватит тех запасов газа. Но строго говоря, если бы мы видели сегодня перед глазами сколько израсходовал на газа, в том числе, который принадлежал ему, то мы бы увидели, что практически этого газа уже в хранилищах нет. То есть оставшийся газ, даже в том объеме, в котором он может быть поднят, записан в основном за другими собственниками. Поэтому конечно то есть в условиях чрезвычайного положения он тоже может использоваться для поставок, в том числе тех, которые осуществляются на нафтогазом, но строго говоря, то есть собственники по этому поводу могут быть очень обеспокоены. На бумаге то есть сегодня остаток в подземных хранилищах чуть меньше 8 миллиардов. Реально поднимаемый газ меньше 2 миллиардов, поскольку 5,2 миллиарда ⁇ это газ, который не может быть поднят по причине того, что большая часть этого газа буферного, ну а часть газа уже, к сожалению, израсходована ранее. Как будет развиваться событие, будет во многом зависеть от погодных условий. Надо отдать должное, то есть здесь «Нафтогазу» и руководству энергетического сектора Украины просто повезло. То есть беспрецедентно теплая зима, и если март месяц не принесет каких-то кардинальных похолоданий, когда будет требоваться поднимать на уровне 100 миллионов кубических метров из хранилищ, А я думаю, что через буквально не 10-15, то есть такой объём мы уже не сможем поднимать в сутки, то я надеюсь, мы пройдём эту зиму без особых эксцессов. Знаете, в громадськості там існує думка, чому не використовується для опалення український газ, чи можна його якось зараз використовувати, mm -hmm. як це робити? Ну, він використовується, активно використовується. Я думаю, що це суспільна думית відноситься до того, що для украинских потребителей, прежде всего для населения, то есть для домохозяйств, должен быть использован только газ собственной добычи ошибочно, потому что собственная добыча состоит, во-первых, из того газа, который добывается компаниями государственными, как Укргаздобыча, компаниями с государственным участием, как Укрнафта, и независимыми производителями газа. Так вот, распределение такое, что независимые производители газа уже добывают значительную долю, да, то есть практически по прошлому году эта часть уже составляла на уровне 15% газа собственной добычи. И понятно, что они продают и должны продавать этот газ по свободной цене, рыночной цене. Да, и, собственно, весь газ должен продаваться по рыночной цене, а вот рынок должен быть организован так, чтобы предложение было больше, чем спрос. Это единственный метод на сегодняшний день сложить такую модель, при которой то есть, будет понижающее давление на цены. Пока этого не сделано, пока то есть, нефтегаз рассказывает о будущих реформах, но практических шагов ну, в этом направлении недостаточно. А чему немае зараз? Думаю, что лучше, конечно, эти вопросы задавать, что называется, в лоб тем людям, которые уверяли нас, что они пришли для того, чтобы делать реформы. Это касается и руководителей правительства. Арсений Петрович уже работает практически год, и, соответственно, за этот период можно было то есть реформаторские даже очень смелые шаги реализовать. Но ну, хотя бы подготовить почву для такой реформы, то есть сделав реформирование системы социальной поддержки, которая то есть критически важна в случае коррекции цен на, на газ, на энергоресурсы, а это повышение, то есть, как мы знаем, не за горами. И вот здесь, насколько будет готова система социального обеспечения для адресного датирования слабозащищенных групп населения, и будет определять, насколько быстрыми может быть эта коррекция цен и изменения то есть рыночной модели. Но для рыночной модели еще нужно то есть много практических шагов сделать. а тут, к сожалению опаздывает и Министерство, ну, та часть его, которая отвечает за нефтегазовый сектор. Ну и, собственно, НАК, я думаю, что то есть, затянул дискуссию о том, как должна проводиться реформа. То есть не исключено, что э, будет опять бегом-бегом, давайте-давайте. То есть как бы, эти разговоры мы можем услышать даже буквально на следующей неделе в парламенте. Я этого опасаюсь, если честно. Мне кажется, что тут очень интересное чем обгрунтовано такая высокая подвышение цен и еще с этим делать. Ну, есть два обстоятельства. Первое, то есть глубокая девальвация национальной валюты, и, соответственно, то есть как бы сокращение то есть валютной стоимости того ресурса, который на смежных рынках стоит гораздо дороже. То есть ресурсы энергетические должны продаваться за полную цену. То есть не за часть цены, а за полную цену. Тогда бизнес для тех, кто то есть, занимается добычей газа, становится рентабельным, эффективным и можно рассчитывать на наращивание собственной добычи. Или действовать так, как мы действовали до этого 24 года. То есть, собственно, не платить своим компаниям, то есть, а отдавать все ресурсы, в том числе с трудом собираемую валюту, то есть иностранным поставщикам. Будь то Газпром или европейские компании, все равно это называется, стимулирование э, внешней добычи газа, то есть не украинскими производителями. То есть я склонен считать, что для нас выгодно развивать собственную добычу, а для этого надо стимулировать э, добычников, э, ограничивать аппетиты, фискальные аппетиты правительства по рентным платежам и одновременно давать возможность реинвестировать значительные средства то есть в собственную добычу, наращивая объемы. Тогда то есть мы можем видеть совершенно другую динамику. Кстати, тренды, тенденции в этом отношении мы уже видели в 2014 году, когда сектор независимой добычи почти на 40% нарастил объемы добываемого газа. То есть если темпы будут касаться не только того, что делает независимая добыча, но и газ добыча самая крупная добывающая компания, а здесь реформы нужны и Укрнафта, то здесь, к сожалению, тоже, то есть не весь потенциал использован. То я думаю, что мы можем увидеть через некоторое время, то есть объемы собственной добычи, то есть процентов на 20 больше, чем то, что мы имеем на сегодня, то есть от 20 с половиной миллиардов кубических метров годовых увидеть тот горизонт, о котором ну, говорилось то есть в одной из версий энергетической стратегии на уровне 25-26 миллиардов. Но для этого нужно уже сегодня складывать такие экономические условия и инвестиционный климат. Даже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був президент Київського інституту енергетичних досліджень Олександр Нарбут. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма Тема дня до наступних зустрічей.